Сегодня отремонтировал электронный модуль от стиральной машины Hausen. Это 10-килограммовая стиральная машина корейского производства на внутренний рынок Кореи. По сути, это Samsung, только называется Hausen. Вот. С дефектом была то, что не отжимала, не сливала воду, останавливалась после стирки. Так что для наших ребят из курса я сейчас буду снимать полностью этот ремонт, как было сделано, как было найдено, ну и так далее. Всем хорошего дня.